Что у вас находится в пакете? Ммм, наркотики. Вискали, вроде бы метадон. Пять. Пять что? грамм. А куда продавать? <связывая> была получена информация о том, что из одним возможных каналов поступления в город наркотических средств могут быть автобусы междинародного сообщения. Полицейскими была задержана на автовокзале города Славянца жительница местно 2000 -го года рождения, которая ранее уже привлекалась к уголовной ответственности за хранение наркотиков. При ее осмотре находилась мягкая игрушка, внутри которой был зашит пакетик с кристаллическим веществом белого цвета, которое по предварительным данным является наркотическим веществом метадон. Правонарушительница пояснила, что наркотики передавали различными автобусами для для реализации в городе Славянске. По данному факту открыто уголовное производство по части 1 статьи 309 УК Украины, которая предусматривает лишение свободы до трех лет. По данному факту проводится досудебное расследование.